У них в голове прошито то, что они не решают ничего. И если там где-то сверху решили, что надо куда-то пойти, а если еще из за это дают бабки, то по-любому надо пойти. Им все равно, где умирать. Даже если это будет Сирия какая-нибудь условная, и будут туда самолетами гнать орков, они там будут погибать под каким-нибудь там Алеппо. Честно веря в то, что там есть какой-нибудь русский которого ущемляли и надо его освобождать. Хотя это надуманная причина, просто для того, чтобы оправдать наличие денег в кармане. Идейных уже нет. Система построена таким образом, чтобы загнать людей в долги, и потом у тебя выход из долговой ямы только через войну. Алименты, уголовное преследование, у них начальники тюрем, хозяйки так называемые, получают деньги за мобилизацию. То есть сейчас все работает э, по схеме. Под любым поводом отправить человека в СИЗО, на лагерь, там его сгнобить, ну как человека, люди, извините, э, сгнобить его и создать ему условия, при которых он не может отбыть своих даже там, год или два, э, и чтобы он пошел сам на войну. То есть это сажают их в одиночки, пьют круглосуточно. И э, там под страхом опустить. Естественно, все выбирают, лучше я пойду, а, авось повезет, чем я буду опущен. Хм, То есть да. это, это настроена система на уровне государства. Это политика государства.